Несем вкуснейший медочек соседям. Мед из липы — это лучшее подспорье, если у вас кашель, сопли и ОРВИ. То есть все, кто берут, они в восторге. Настолько он быстро помогает. Да, конечно, он не жидкий, как акация, то есть он уже вот как камень практически можно кидать. Но он ароматный, один из самых, я думаю, наравне с каким-нибудь кориандром. Несем ведерко липового меда вот в тот дальний дом. Как говорится, порадуем соседей качественными продуктами, ведь где еще в Москве их можно взять?